После дикого места ехали домой вечером, договорились пойти погулять. Стою час во дворе, уже стемнело. Одеты, собраны. Девочки собираются. Час. Как я услышал, мы выходим. Ночь уже наступила. Ой, по-моему, кто-то показался. Дверь начала шуметь. Неужели собрались? А я пока стою, любуюсь олеандрами во дворе. У нас тут все пышно цветет. Розовые, белые олеандры. По всему участку. Пальма Вашингтония уже огромных размеров. Я каждый год думаю, как я буду ее укрывать, и она все выше и выше становится. Там на заднем плане лаврушка большая. Я вам уже давно не показывал наш дендрарий. Все еще больше разрослось. Сейчас сверчки сменили цикад. А вечером я вообще никогда вам дендрарий не показывал. Ой, невероятно. Алина у нас собралась и вышла. Алина собралась и вышла, но Алина вышла без телефона. А остальные где, Алин? Подожди, телефон. Неужели они собрались? Не прошло и 3 часов. Что ты меня С чем? с пакетом мусора снял? А его не видно. Не видно? Твой пакет мусора не видно. Мы красиво Нас выносим красивых мусор. видно? Да, прекрасно видно. Вот видите, вот Настя сболтала, а ключи не вспомнила, как вчера. А, у нас сейчас в машине сядем, расскажешь про вчерашние приключения. Пойдем сейчас. Маша, поехали гулять. Омлетики есть. Приехали в центр Геленджика вечером. Погулять Садовую уже довели до финала, я так понимаю. Появилось освещение слева, справа на газонах. Лавочки только исчезли, которые ранее были установлены. А здесь слева, помните, стояла огромная куча олеандров в катках. И я вам показывал, рассказывал, что здесь будет олеандровая аллея. Нет, олеандры исчезли, здесь посадили сосны. Плотно, большие сразу. Олеандров нет. А, нет, лавочка есть на месте. Это здесь были какие-то флагштоки, вот они, основания от них. Лавочка, урна. Всего лишь 3 лавочки на этот участок Садовый. Мне кажется, нужно было раза в 4 побольше. А как вы думаете, пишите в комментариях. Атмосфера вечерняя вам из Геленджика. Что у нас тут происходит? Давайте сегодня пообзорим. Фонтан в дворе улицы Садовой. Справа у нас пляж Саламандра. Лермонтовская арка. Некоторые новогодние композиции так у нас и остались. Туристов развлекают как только могут. Добро пожаловать, утопленник Вася. Ну, потешь меня чем-нибудь поскорей. А чем тебя потешить? Ну, чем у вас на земле тешатся поновей? Тем ты меня потешь. Песни играть умеешь? А то как же? Ну, заводи. Сегодня ты посмотри на песторицы. Шагаешь босиком по улице, и если никто не песторится, то все непременно сбудется. И ты словно мокрая курица. Шагаешь босиком по улице, и если никто не пестурится, то все непременно целую неделю я впою кафе. Сезон в разгаре. Почти все беседки заняты. Кто-то где-то сидит, что-то пьет или не пьет, просто наслаждается морем, общается. Набережная, туристов тьма, музыкантов много. Хироман, чтение ладони, кого только нет у нас этим вечером. Тут что происходит? С яйцом какие-то фокусы теперь устраивают еще. Веселое колесо, 5 попыток, 200 рублей. Что-то новенькое. Дельфинчиков у нас тоже оставили на круглый год стоять.
Все подходят, фотографируются. В Вашингтоне наш любимый, за который мы с вами все вместе долго переживали, ожили, покрылись новыми листьями. Наконец-то они стали прекрасно выглядеть. Все 4 красавицы. Что тут с лавочкой произошло? Заменили, что ли? А, там еще какая-то новая появилась. Немного атмосфер набережной Геленджика. Без комментариев. Захвата портов, а потом берет в плен очередную соседку, продает ее бордель моряков. Да становится лучшей шлюхой, да становится бешеной. Музыкантов очень много. Тут вообще толпа собралась. Опознал композицию, которую сейчас исполняют, но людям очень понравилось, как я понял. Бурные аплодисменты. Спасибо, если что, кстати, можно сразу коробку. холодную ток заколдованных мест. Я же тебя никогда никому не отдам. Пела сердечко и плакал гордый ты. Наши тела вы могли отыскать по следам. Если бы мы не забыли оставить следы, дайте мне белые крылья, я утопаю в омуте. Через степни и провода небо только в нем мучится. Тучкой маленькой я вернусь и над твоим крохотным домиком разрыдаюсь до сырым дождем. Вот и девчонки. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Что, все туки пересмотрели? Знаешь, я так соскучился. На аттракционы. Сейчас Беллу на какой-то аттракцион надо будет посадить. А ты на башню падения пойдешь с Беллой? Нет, скорее всего, одна. Возьми Катю и Беллу с собой. Белла может испугаться. Испугаться? Да.
ну, у каждого свой вкус. Кто-то любит в кино сидеть, например, как мама, а кто-то любит аттракционы, как я, например. Я не поседа. Мне надо что-то делать, бегать по площадке, кататься на аттракционах, либо быть в развлекательном центре, либо просто гулять. Кто-то только после морского купания выходит с пляжа. Как я люблю это время, когда жарко ночью, жарко днем, жарко утром, жарко всегда. Можно искупаться утром, можно искупаться в обед. Долгое время кочевала. Послушаем немного скрипку в «Русалочке». Флешки забиты, танцполы забиты. Июль, ты прекрасен. Ты важный и вечно живешь чудесами и нравишься всем своими волосами. Перестань улыбаться, иногда нелестно, ведь я далеко, а ты очень близко, никаких результатов. А что между нами, ты манишь меня своими волосами, где-то как твоей прическе все мечтают. Когда кружишься в танце, как и волосы твои летают, как на дождь глянца, как твоей прическе все мечтают. Когда кружишься в танце, как и волосы твои летают, как на дождь глянца, лома, как твоей прическе все мечтают. Когда кружишься в танце, как и волосы твои летают. Когда ночь глянца, когда ночь глянца. Одна и та же музыка в разных заведениях. Там было лова-лова, здесь лова-лова. А у кофейни прекрасные олеандры. Как сегодня у нас много олеандров. Правильно, снимай. Мы улыбаемся, мы отдыхаем, мы не скучаем. Лакоста, двигай! Страшно, знаешь, бейбы, я не скрою, на тебя смотрит каждый, ты улыбаешься, молчишь, никому ни слова, когда каждый мечтает с тобой, лова, кипума, мужчина. Друзья, надеюсь, все прожали пальчики вверх под видео, подписались, поделились, написали комментарии.
Ребят, которые рисуют картины, прямо у вас на глазах тоже на набережной в этом году много. 2 или 3 сразу. Еще одно яйцо. Как много яиц этим вечером на набережной. Знаешь, седая ночь. Седая ночь тоже из каждого дня доносится практически ежедневно. Бессменный хит Юры Шатунова. Мы сегодня, кстати, чуть поздновато, конечно, вышли из дома, но девчонки собирались. Простительно. Так-то, когда я сам выхожу чуть пораньше гулять, все видосики залетают в Макс Телеграм с прогулок вечерних по Кабардинке, по Геленджику, по Анапе, Дивноморску, Витязево. Везде, где я бываю, вечером все снимаю, все в Максе Телеграм летит. Алина хочет прокатиться на башне падения, ее установили в том году. Дальний правый угол. Она уже сама катается без мамы. Оля уже накаталась свое, ей не интересно больше. Адреналин больше ей не нужен, так скажем. А Алина как раз дошла до возраста, когда можно самой. Уже проходит. А очередь там приличная, Оля уже встала. Да, на 3 захода, не меньше. Захотелось там на батуте попрыгать. Уже лет 5, наверное, да? Лет 5 таких не было. В парке Солнечный остров, который снесли последний раз, это было давно-давно. Ой, ну какие-то штуки предлагают. А? Нет, не надо, не надо, не надо. Какие-то духи нам предлагают. Отсюда. Да, да. Я тоже хочу так попрыгать. Крайний раз я так прыгал в Адлере. Году так в 2009. Я боюсь, тебе тут билет в один конец. Мне что? Билет в один конец. Туда торпеда такой. Иди ты попрыгай, торпеда. В прошлом году еще боялась, все время с кем-то каталась, а сейчас уже сама все осмелела. А ты что, не хочешь? Я? Да ладно, пусть катается. Мне, например, и даром не надо такая высота, лезть туда. Вообще не привлекает такой адреналин. Кричат там. Сейчас даже Алину видно было. Матч века. Титаны. Титаны. Битва титанов. Да, мы с Алиной любим такой хоккей. Особенно зимой мы любим в него играть с Алиной.
ДПС занялись самокатами. Останавливают здесь катальщиков. Что интересно, в приложении можно свободно арендовать вот этот и Юранд, и Яндекс. В приложении эта зона не запрещенная, не красная, а по городу запрещено, по факту. Здесь по набережной на самокате передвигаться. Вот, наверное, мужчина сейчас едет, у него свой личный самокат, да? Пойдете вы с нами сегодня? Он может ехать. А те, которые в приложении, через приложение арендуются, в Краснодаре, в Анапе, в Сочи, в других городах, в Москве, в области, существуют красные зоны, запрет катания, и там самокат физически просто не едет, те, которые шеринговые, прокатные. А у нас в Геленджике почему-то этих красных зон запрещенных нету. Вот что всех удивляет, и постоянно зрители пишут в комментариях вопрос. У меня на этот вопрос ответа просто физически нет. Я не знаю, с чем это связано. Даже супергерои хотят перекусить. Вот еще кого-то оформляют за езду на самокатах по набережной. В прошлом году я не встречал таких моментов. О рейдах-то у нас постоянно власть отчитывается, а вот я лично на них не попадал ни разу. У этой кассы пока танцовщицы нет. Какой-то жесткий дискач здесь решили сегодня устроить. Как вам такая музыка? Да, нет, пишите комментарии. Алексей, большое спасибо вам. Мы смотрим нашей семьей ваши все обзоры. И в 2021 году мы купили квартиру в Геленджике на Лазурном 2 за счет вашего обзора города. И мы очень рады этому. Спасибо вам за то, что приезжаете летом или живете все время? Мы жили здесь и переехали обратно в свой Новгород. Потом вот приезжаем на летний сезон на 3 месяца. Почему обратно переехали? Ну, по семейным обстоятельствам. Как вам сейчас вообще атмосфера, настроение, погода? Вообще просто супер. Вот я сейчас 8 числа уезжаю на работу, их оставляю до конца лета. Не хочу уезжать. Надо еще приехать. Да, обязательно. Спасибо. Пожалуйста. Хорошего отдыха. Спасибо. Счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою. Мы свое признание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда. Никогда свободы. Ну все, давно наш свет попер. Эй, бобр, эй, бобр, эй, бобр. Зимовой.
край. Доживем наше море вины, поглощает время дыра. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Как вам атмосфера вечернего Геленджика? Прожимайте под видео обязательно вверх пальчики, подписочку жмите, репостите обязательно во все соцсети. Ну что, ваша очередь? Готовы?
Посмотрите, сколько людей. Подходим к району Толстого мыса, Сады морей. Тьма просто народа. Тут виды потрясающие и облака. Смотрите, как застыли. Днем они держались над хребтом, а вечером остались только маленькие напоминания от облаков. Растворились все дружно. Море очень спокойное вечером у нас. Яхточки стоят до утра уже. Я обожаю время послезакатное. Кафешки забиты народом. Цветочные клумбы здесь роскошные. Я снимал днем, но вечером это еще более интересно выглядит. Как вам розы? Со звездным небом. На фоне после заката. А уже за пляжем Сады морей традиционно более тихая, спокойная обстановка. Люди прогуливаются. Тут нет шумных кафешек с музыкой. Вечером на пляже наводят порядок, закрывают зонтики, убирают все шезлонги. А если живые музыканты попадаются, то здесь вот такой репертуар. Тучи, знаете, как будто эффект пара. Сейчас вечером сначала казалось, что на улице прохладно, а когда я прошелся по половине набережной, мне жарко. Чувствуется, что влажность и воздух парит. И вместе с пицунскими соснами, в которых утопает наш любимый Геленджик, летнее тепло создает непередаваемые ароматы. Только здесь такой воздух. Для тех, кто не хочет просто гулять, сидеть в кафешке, можно посмотреть кино под открытым небом. Пляжные кинотеатры. Кто-то покупает билеты, сидит в удобных пуфиках, а кто-то стоит, смотрит прямо с парапета набережной. Внезапно все прервалось. А на пляже еще продолжается послезакатная красота.
немного музыкальная атмосфера вам. Минуту еще, минуту мой ветер нести любви. Мне нравится здесь, в королевстве кривых. Здесь деньги не ждут, когда их сожгут. В их власти дать счастье и счастье отнять. Но только не мне, я сам по себе. И темные улицы манят меня. Минуту еще, минуту мой ветер нести его. Мне нравится здесь, в королевстве кривых. Минуту еще, минуту мой ветер нести его. Мне нравится здесь. Как-то люди наплывами. Здесь пусто, там густо. И каждый второй Ощутимо глубина, я в ней уже весь. Я улетать, ты будешь петь. В этот час ты можешь все, ты можешь лететь. Можешь где-то за плечом внезапно сгореть. И не знаешь, что сказать, но знаешь, что спеть. Ты уже там, я еще здесь. Долго. Мы равноценные, мы равноправные, ветры вселенными, ветры незваные, ветры свободные, дальние, неосторожные, необычайные. Мы равноценные, мы равноправные, ветры вселенными, ветры незваные, ветры свободные, дальние, неосторожные, необычайные. Порой мой день рожден, быть на земле ее так мало, но она огромна. И в суете людских, не гаснущих огней, я все же нахожу дорогу к дому. И в небесах настанет час постигнуть суть и Вот это я понимаю. Чебуречище с говядиной, самый гигантский чебурек. Зашли в Ахалавку, потому что у нас кое-кто, когда все кушают, не кушает. Угадайте, кто это? Слева, право, лево. Лево это Белла у нас. Она никогда не ест со всеми. Она всегда, когда все кушают, она говорит, я не хочу есть. Потом проходит часа 3, она говорит, я хочу есть. Мы в 11 вечера пришли в Ахалавку на веранду с видом на море, с прибоем. Сели. Кстати, они полностью переделали меню, потому что я вижу блюда. Мы сейчас заходили, там десертики, тортики стоят, которых тут ранее не было. Смотрим. Хачапури, хинкали, пироги, чебуреки, горячие закуски, холодные закуски, салаты, горячие блюда, супы. Блюда на мангале, рыба от дедушки Риваза, гарниры, люля, овощи, соусы, десерты. Счастливые люди. Ну, дети, понятно, могут круглые сутки есть торты, салаты. Катя и худая, и на ночь ест, и тоже худая. А, и все равно худая. И опять худая. Если я съем салат, я снова стану толстым. За ночь килограмм прибавлю. Я тебе больше скажу, ты просто сидишь рядом с этим салатом, у тебя все равно будет килограмм. Просто Почему? от его присутствия рядом. Не, потому что я его понюхаю. Ты понюхаешь его, да, его флюиды войдут в тебя и плюс килограмм. Еще чай не заказали, но тут явно не хватает торта, чтобы так заглинцевать все. Мы только их угомонили, сказали, что мы просто заедем. Там ты видела медовик на входе какой стоит? Видела? Мы заедем в Таблицу, Я тоже его видел. торт, но не сейчас, нет. Торт Эх, да. как же хочется тортика. Нет. Угомонились.
У нас есть Белла, которая хочет тарталетку. А я мама- хочу медовик. А я хочу все. А я хочу тарталетку с клубникой. Я скажу по секрету, тоже хочу все. Офигеть. Еще и хачапури. А, это салатик-то не у нее, это у нас Алина с Катей по салатику. А я вот хачапури как-то никак. Вообще ровно к ним душу. А туда берут еще так вот макают, да, это тесто в это яйцо. Но мне сегодня в Дикомисе заинтересовала Ой, а можно я- хачапури на подожди, мангале. Ты не Оля, видела, подожди. Оля? Да. Там как люля хачапури на мангале. Ну что, как тебе баклажаны здесь? Надо прийти попробовать. Тут я еще баклажана Пробуй. не за- Да, Нет, пробуй. сейчас мне нельзя. Я уже понюхал, я уже утром толстый буду. Салат, карамельный соус, лайфхак. Если дети не едят салат, добавляйте карамельный соус. Идеально с ним. Мне, кстати, очень понравилось на этой веранде. Прямо в море, под шум волн. Приятно так посидели. Хоть ничего и не кушали. Ну, в смысле, я не кушал. Все-таки вечерний Геленджик в 8-9 вечера и почти в полночь — это два разных курорта. Уже опустевшая улица. Свежо, кстати. Я бы даже такую жилетку одел. Девчонки замерзли, где-то плед уже раздобыли. Нам мама подарила ресторан. Вахалавка вам плед подарили? Да. Подумали, что это наш, кто-то у них забыл плед, Оказывается, как-то теперь он упросила. стал теперь ваш. Да, наш. Бедные И они подумали, что замерзли. это наш плед, нам его бесплатно отдали. На этом всем пока. Нас везет водитель Ольга.